4 ноября в Казани прошли торжества по случаю празднования казанской иконы пресвятой Богородицы и Дня Народного Единства. Церковные торжества начались с божественной литургии в Благовещенском кафедральном соборе Казанского Кремля, которую совершил архиепископ Казанский татарстанский Анастасий в сослужении многочисленного духовенства города и гостей епархии. Множество православных казанцев, жителей республики и других регионов России собрались в этот день в Древнем Храме чтобы прославить заступницу рода христианского. Богослужение сопровождалось пением архиерейского хора Казанской духовной семинарии. По окончанию литургии от Кремля к месту обретения образа отправился общегородской крестный ход с чудотворным списком святыни. По традиции, не менее 10 тысяч человек приняли участие в этом торжественном шествии. На протяжении всего пути богомольцев приветствовали колокольные перезвоны, лившиеся со звонниц городских храмов. Крестный ход закончился молебным пением Царицы Небесной в крестовоздвиженском храме Казанско-Богородицкого мужского монастыря, после чего правящий архиерей тепло приветствовал всех с престольным праздником Казанской епархии и Днем Народного Единства. Но и по окончании богослужения люди не спешили расходиться из храма, желая поклониться Всероссийской святыне. Поток желающих приложиться к чудотворному списку Казанской иконы был так велик, что некоторые верующие смогли это сделать лишь спустя несколько часов. И все это время продолжали приезжать автобусы с паломниками из разных городов России.